Выезд и смета пока у нас останется без изменений, 50 тысяч рублей. По срокам это от 7 до 14 рабочих дней в зависимости от загрузки. От вас понадобится 3 часа вашего времени. Дальше. По смете, по вашим данным, по вашим размерам и вашим пожеланиям. 30 тысяч рублей и срок также от 7 до 14 дней. В сезон больше, январь-февраль меньше по времени. И консультация подробная именно по вашему проекту. 15 тысяч рублей онлайн, 1 час это займет. И время на подготовку мне понадобится 4 часа. Опять-таки по вашим данным, по вашим размерам.